На этой выставке представлены мои картины в основном 90-х, 2000-х годов. Вот направление сюрреализм. Мы тогда соединились художники города Артемовска на волне авангарда и сделали первыми в этом городе вообще выставку художников. Ну просто надоело рисовать то, что вокруг нас пришлось выдумывать, сочинять вот это Но Это то, что нельзя увидеть просто так. На тут можно увидеть, там кусочек природы. Ну, это все можно и сфотографировать, тем более сейчас. А такое уже сюрреалистического направления. Кстати, картина, вы вкладываете или видите здесь что-то свое. Другой человек придет и увидит что-то свое. Скажите, пожалуйста, ну вот если, скажем, он не поймет ваш посыл, а вот по-своему, это будете ли вы против? Я не, не буду против, даже если кто-то подойдет и плюнет. В нее. Серьезно, я даже буду рад этому. Если он увидел какой-то там свой такой ну, протест с моей стороны, и ну, и вряд ли это будет, потому что все равно он что-то свое увидит в любой картине. Я там оставляю моменты для творчества, твор творческой мысли. Каждый видит свое. Спасибо, mm. вам так, в юности вы тоже занимались рисованием. Откуда у вас mm -hmm. пошло желание и что вы рисовали? Да. Ну, у нас из поколения в поколение передавалась любовь к живописи, графике. Мой дед, мой отец, вернувшись с войны, без руки, вот. Но, однако, он рисовал замечательные украинские пейзажи в стиле Тараса Григорьевича Шевченко. Вот. И мне передалось его видение прекрасного, красивого. Мы много путешествовали, были в Третьяковской галерее, замечательные видели полотна художников в подлиннике. Это производило колоссальное впечатление. Конечно, в моих рисунках копии Этих выдающихся художников Крамского, вот Серова, девочка с персиками увлекалась очень именно классической живописью. Тогда еще не было веяния сюрреализма, а все было искусство из прошлого, будем говорить. Вы эти рисунки сохранили, да? Да, сохранили зрители могут посмотреть. Да, да, да. И ну, Я впервые на подобном выставке вижу подобное искусство, но мне понравилось. Довольно необычно и интересно выглядит. На такой выставке я впервые, на выставке именно такого искусства, и оно меня шокировало. Да, оно выглядит жутко. ...за какую одни улики, ничьи навпаки, ну почему художниками-оформителями на предприятии, а если бажали...

do mundo a океан, где проживает. И запрошенный до регляду Бачимо, что мистецька традиция в этой родине живет и в нашем городе, в отчисленной музыке. И молодой, неформальный живопис. Мы с династии, так можно сказать, Ушевской, потому что он мать, присутствующая на этой выставке, в квартире небольшой организовал своеобразное место в А он учил чему сам белый бог молодых художников. И сюрреализм Дмитрия Львовича ну, такого порядка, что он, в общем-то, не трагичный, не жестокий и мало политизирован. И вот человек в центре композиции изобразил как курят трубку мира, казак. Дмитрий Львович мне ничего не сказал, я подумала, я это руки художника, которые создают мир в картине. Начались регулярно выставки художников и построили этот замечательный выставочный зал. А -а -а. Вот. Ну, значит, у Дмитрия Львовича есть дочь, Маша высшедшая. И она тоже. А потом она дальше продолжает, и если что не так, то, пожалуйста, у его хорошему дорогу. Вот, и грозный. Ну, а автопортрет, то уже снабжен вот эти, И вот, от своего имени, Маша говорит о том, что хорошо, так сказать, видно, там, И не здесь мы видим сделанные на крафте. Это уже акриловый, это красный, и это уже еще один. Видно, вот такая тень. Третья минута шла, и под хотим сделать выставку. Ну, мы надеемся все-таки, что новое поколение подрастет и будет таким же смелым, как мы. Он так очень и мы расскажем. Для себя мы открыли нечто новое. Потому что многие из нас, мы не рисовали со времен школы, не брали краски в руки. Добрый день! Я очень рада, что... Мне очень приятно. Особенно приятно то, что это такая семейная выставка. Приятно видеть картины, с которыми я росла в детстве, и их продолжение, мои собственные картины на противоположной стене. Большинство этих работ представляют собой серию, которая называется «На выгода не коски». И для меня процесс создания работы и является ее смыслом, но эти сказки, которые, сюжеты, которые изображены на картине, это смысл для зрителей. То есть сюжет этих сказок может придумать каждый сам для себя. Вот. На некоторых из них есть текстовые подсказки, а на некоторых нет. Все, все эти работы были созданы нет. в 21-м и зимой 20 года. Вот. Если можно такое питание, что надыхает это на творчество, что дает сюжеты для этих работ? В моей работе вдохновение не играет такую важную роль. Я рисую постоянно, и когда передо мной есть более крупный холст, я просто открываю свои блокноты со эскизами и комбинирую их в сюжеты по. У меня может быть вдохновение в этом день, может не быть. Ну, если я прихожу в мастерскую, то я там в любом случае если там какую-нибудь Тем более, что эти работы были созданы во время проекта, в котором у нас была такая дружеская мастерская. Здесь присутствуют многие художники, которые вместе со мной в этой же мастерской создавали свои работы. И мы проникались вдохновением